Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу. І сьогодні з нами традиційно на зв'язку з найточнішими прогнозами. Найкращий астролог не тільки України, а я вже точно можу назвати, і що би мені не писали там в коментарях. Чи не всього світу це Влад Рос? Вітаю, влади! Добрий день, дорогі друзі! Очень рад, що ви знаходитеся здесь. Ви в настоящем гаю. Да. я очень рад, що ми опять можемо з вами зустрітись. Владе, дивіться, чому я завжди кажу і підтверджую свої слова, що я не просто співаю вам хвалебні оди, я суджу по тому. Скільки ми ви на моєму каналі дали прогнозів і наскільки влучними вони усі були. Отож, після саміту миру, так як ми говорили з вами на минулому тижні. Будуть поставлені Україні певні умови. Так і склалося. Путін виступив з заявою, що або ми віддаємо чотири області, і він в той же час, як він заявив, виводить війська, або нас чекає ядерка. Що воно мало собі на не знаю, на умі в своїх своїх фільмах, як ви от колись казали, що він цим хотів сказати, і що буде. Ну, во-первых, он все считал по бумажке КГБ, ФСБ. А настоящий Путин, когда он еще был жив, тот еще от отсебятину какую-то произносил. Да? Но в его от отсебятине никогда не было, что он был плотником пятого разряда, да, и что он был морским пехотинцем. Вот это, это было трудно ожидать от настоящего Путина, тем более, что жена его писала, он кроме в жизни, кроме авторучки ничего не держал тяжелее, да? поэтому не мог забить даже, значит, гвоздя в стену, молотком, понимаете, дорогие друзья. Ну, короче, он читал это резолюция ФСБ, КГБ, он понимал, что сейчас будет очень большая поддержка Украины, все определятся на этом саммите, и так и случилось в Швейцарии кто нам друг, а кто нам враг, да, и, конечно, больше, чем 80 стран подписали начало конца этой войны. Я вам клянусь, дорогие друзья, по звездам я вижу начало конца этой войны. Меркурий в соединении с Венерой, Меркурий – это подписание документов, Венера – это планета мира, Солнце Значит, это сильный мир сего, короли. И вот это все сошлось в знаке близнецы. Близнецы ⁇ это всегда переговоры. Переговоры сейчас получается, о мире. И Юпитер, планета экспансии, планета, связанная с геополитической стратегией, тоже находится сейчас в близнецах. Поэтому все, что начато было даст э, свои э, э, и результат уже в следующем 2025 году. И как не случайно, мы понимаем, и сам Зеленский заявил, что остались э, до перемирия месяцы, а не годы, а я вам хочу сказать даже больше. 5-6 месяцев, а вернее, э, значит, 6 декабря Марс становится ретроградно возможно, заморозка конфликта нас ожидает уже в декабре месяце, дорогие друзья. И Конечно же, все это было связано с этим, с Люцерном. Ну, а то, что нам в очередной раз говорят, что отдайте нам Запорожье, истинно русскую землю, понимаете, истинно русская земля, запорожские казаки где были, понимаете, отдайте Запорожье нам, да. И Херсон, который мы по зубам дали им в конце, значит, осени 2022 года, когда еще Залужный ювелирно отобрал Херсон. У, значит, у орков отдайте нам, да, это самое. Ну, мы же понимаем, что теперь не, не будет раздела, значит, Украины по сценарию Северной и Южной Кореи. Дорогие друзья, что определилось на этой неделе ушедшей, да, что раздела Украины не будет. Ну и самое главное, что было подписано, значит, уже Байден встречается с Зеленским сразу же перед мирной конференцией на G7 в Италии, где мелония сказала, что разобьет Европейский Союз Российскую армию. А, ну, и там были подписаны документы так, фактически такие, что границы 1991 -го года э, все равно рано или поздно будут реализованы. То есть сценария откола Украины в Восточную и Западную части или под Днепру не будет, дорогие друзья. И это резюме уже уходящей недели. Влади, але стала така ходити інформація, що є якась ймовірність нанесення ядерного удару Пекіну по Москві. Що це за чутка така? А, Пекіна по Москві? Ну, якщо у них чого-то дійде до супер ужасаючих собитий ситуацій, то це прийдемо скоріше як да. <с да. <с будет развязана война, она все равно рано или поздно случится между Китаем и Российской Федерацией, разделе Сибири, Дальнего Востока. Но сейчас на данный момент это не актуально. Поэтому всех спокойно могу успокоить. Какой-то еще астролог сказал, всемирно известный, что 18 июня, то есть сегодня, когда мы записываем эту передачу, должна быть разразиться конец света, ядерная война, апокалипсис. Но видите, все спокойно, все хорошо. Я вам конкретно хочу сказать, этот астролог ошибся, потому что ничего не предвещает на небе абсолютно, чтобы какая-то негативная ситуация могла разразиться. И вот даже включая сегодня, расположение планет, и именно сегодня точнейшее соединение Меркурия и Венеры на небе, но как такое может происходить? Ну а на своем телеграм-канале, я каждый день публикую свои значит, луны, дни лунного календаря, поэтому ссылочка под описанием этого видео, подписывайтесь на мой календарь, также заказывайте на тайные карты годовые соляры, все четко расскажу, где вам королевский градус встретить, где лучше день рождения провести, ну и профессиональное предназначение ваших детей, куда лучше уехать в какую страну, где у вас удача на родине или за границей, все всегда как бы вы узнаете. Ну а сегодня и в ближайшее время ничего не предвещает конца света. Если что-то и разродится, то в период лунного и солнечного затмения, коридор затмения и дьявольского, значит, солнечного затмения 2 октября. Вообще всегда проигрывается ядерная эскалация в октябре месяце. Октябрь 1962 года чуть не разразилась ядерная война. Октябрь 2022 года чуть не разродилась вот недавно ядерная война, когда Путин еще жив, он был готов значит, просто уничтожить все, что движется и шевелится значит, на юго-востоке нашей страны, то есть взорвать такую бобу, значит, там, где у нас Аскания новая, это есть Херсонская область, чтобы там отбить украинские отряды от Херсона. Но, к сожалению, к счастью, не произошло. И вот такая же опасная ситуация. Если будут ядерные взрывы, то в этом году самая опасная ситуация. Конец сентября, начало октября как раз будет у нас череда затмений, Ну и, конечно, может разразиться именно Третья мировая война во всей своем ракурсе. Я же ее называю четвертая гибридная. И там действительно, например, Северная Корея может провоцировать Южную Корею значит, Венесуэла может напасть на Гаяну, то есть и Израиль опять сойдется в жесткой схватке с Хезболой. В общем, все устроит до такой степени, что у Джо Байдена не было ни единого шанса выиграть выборы, понимаете. Он там всех примиряет, вроде бы все должны помириться, вот сектор газа должен с Израилем спокойно. Нет, все будет делать это, я хотел сказать, не Антанта, анти вот которая вот есть союзники, Северная Корея, Китай, Россия, значит, Саудовская Аравия и все этот клуб Брикса, они все будут делать, чтобы расшатать ситуацию в мире и чтобы скинуть Джо Байдена. Поэтому нас ждет очень такая опасная осень. А в июле у нас, дорогие друзья, в середине июля ждет соединение Марса и Урана, дорогие друзья, с дьявольской звездой Алголь. Ну, если какие-то будут происходить неожиданные ситуации, вражки какие-то, значит, какие-то, я бы так сказал, техногенные катастрофы, то они случаются в этот раз не в их Любими місяць август, да, коли всі у них неудачи происходят, а именно в июле месяце. И я не удивлюся, якщо навчання, де не они проводити проводить испытания ядерним оружием, вони самі себе подобьют, дорогі друзі. Влада, от ви сказали про цікаві дати взагалі про середину осені, що там з астрологічної точки зору там надзвичайно там такі будуть цікаві дати для всього світу, і не дуже приємні. Але Деякі практики не буду казати астрологи передбачають в ці дати е, сприятливий період для України, адже е, так як вони говорять, що от в цей період буде звільнено багато українських територій. Чи бачите ви це так? Я однозначно говорю, дорогі друзі, що у нас октябрь саме місяць, коли дійсно ми можемо піти в контрнаступлення, в контратаку, і ми можемо повністю заблокувати Крим і приверті його в остров. И то, что не удалось сделать в предыдущем в 2023 году, потому что нам не поставили технику, не дали самолеты. сейчас, кстати, тоже все еще не дают самолеты, поэтому контрнаступление без F-16 невозможно, дорогие друзья. Если нам опять не дадут самолеты до конца этого года, а сейчас опять есть такая информация, что раньше зимы нам вроде бы не дадут, поэтому очень так очень сложно будет контрнаступать. Но тем не менее, сентябрь и особенно октябрь месяц супер классное для нас, но самое вы должны, дорогие друзья, понимать, что орки и кремлевские идиоты могут применить тактическое ядерное оружие, когда они начнут проигрывать, а не наступать. Вот в случае того, как они будут сметены, после того, как они опять, как в Харьковской области, начнут бежать там на, на многие километры, они, конечно же, тогда могут применить тактическое ядерное оружие. А поэтому с одной стороны у нас победа, а с другой стороны отступать будет уже нечего и нужно предъявлять свой последний козырь это применение ядерного оружия поэтому все равно октябрь он очень огнеопасный и если вот в ближайший год вот если так смотреть планеты склоняют к чему-то даю процентов 5-10 если и будет применено ядерное оружие то оно будет применено в октябре месяце дорогие друзья и это как раз может произойти перед выборами 5 ноября Джо Байден у нас избирается. Я думаю, что он может сойти с гонки. И я вижу действительно человека, который может легко по звездам победить. Главное вписать его вместо Джо Байдена, да? Это э, губернатор Калифорнии, дорогие друзья. Есть там э, у него прекрасное звездное э, положение, если он выиграет, если он будет вместо участвовать вместо Джо Байдена, да, на выборах. И, конечно же, у него просто прекрасное расположение звезд, это такой несом, да, или как там ее, Ньюсон, такая фамилия, от слова Ньюс. Вот, у просто Юпитер будет в зените гороскопа, Юпитер планета власти, и прям у него МЦ, и время рождения его известно, с точностью до минуты, и прям на МЦ в зените, самое выше его точки гороскопа в близнецах, он будет градус градус находиться в этот момент. И если вот меня сейчас спросят, кто из всех людей может 100% победить на выборах, если он будет выставлен на соискание номинации президента США, это, конечно же, он, ньюса Да, дорогие друзья. Угу. Влада, трошки хочется повернуться до Украины, потому что мне эм, сейчас кажется, что может даже не такая проблема самой мобилизации и і... Якби те, що чоловіків масово забирають на війну, а поведінка і свавілля ТЦК. Ну, звичайно, хотілося б, щоб були прийняті якісь законопроекти, які, от хоча би, трохи це припинять. Що ви бачите? Що кажуть вам зорі? Ну, то капують усилюватися, ухудшатися ситуація. Я відкровенно говорю. в моей жизни, как произошло, моего двоюродного брата тоже как бродячую собаку, то же самое, прям на улице повязали, тоже отвезли, забрали телефон на два дня, он вообще пропал без вести, выпал из семьи, никто не знал, где он находится два дня, только потом ему дали телефон, и он каким-то образом сказал, что с ним все в порядке, и все нормально, и все, все хорошо. Сейчас его отправили в учебку, дают телефон только по воскресеньям позвонить. 6 дней из 7, он не общается с семьей вообще от слова совсем. У него просто нет телефона. Ну, дорогие друзья, ну 21 век. Ну, это просто какой-то кошмар ужас. Ну а сейчас я вам, дорогие друзья, самое главное расскажу, как, как увеличились расценки сейчас. Чтобы откосить от армии, да, вот от по новому закону, нужно как минимум 15 тысяч долларов, дорогие друзья. И это не факт, что вы откосите. Потому что, может быть, всякое сегодня вроде вы откосили, а завтра вам вас повяжут и отправят куда надо на фронт. И, конечно, то, что были смешные расценки еще недавно, 5-6 тысяч долларов, это уже, дорогие друзья, до свидания. Да. То есть очень все сильно будет усиливаться, будут ходить еще и по домам А как у нас Масичук сказала, к вам придет тоже СБУ, да, домой, вот они действительно еще и по, по домам будут ходить, еще там по домам будут вручать повестки, а, ну и самое главное, будут везде блокпосты, будут блокпосты, что невозможно будет, даже сидя за рулем водителю, невозможно будет преодолевать эти блокпосты, везде будут вручать, вручать под повестки, а, там, здесь, и практически всем будет вручена повестка, а, поэтому это, потому что это очень большие деньги, дорогие друзья. Чим ти більше коротше дашь повісток, тим більше по п'ятнадцяти доларів получишь звісно, на итоге. Ну а чому ж влада? Постр... а Чому ж про структури не звернуть увагу на таку корупцію? Я не розумію. Це ж ну, ну це ж просто не ж не одна людина, це ж видно. Це ж вся Україна від цього здригається. Ну а що делать? у нас корупційна страна? Поэтому Джо Байден очень довго не давав нам гроші. Да, У нас полгода к нам не приходили эти необходимые 61 миллиард долларов, да, и почему, например, сейчас за военные заводы, которые сейчас строятся в Украине, то есть деньги будут напрямую американцы давать им, минуя, значит, наши государственные ситуации, а потому что у нас очень умные люди, они на чем-то горе, на войне очень огромные деньги понимаете, отмывают все это дело, да, ну и вы сами знаете кто там находится у власти? И действительно, те люди, которые сейчас руководят нашей властью, говорят, 5-6 доб добротных менеджеров. Вот все эти потоки финансы проходят через них, дорогие друзья. Ну а всем руководит, как вы знаете, всем Андрей Борисович. вот к нему, наверное, наибольшие претензии по всему этому поводу. Почему Украина не предлагает войти в НАТО? По одной только причине, что есть коррупционные схемы. Пока коррупция не закончится, мы официально в НАТО не войдем. Но есть подсознательная дата, когда необходимо Украину взять в, е... в НАТО. В у нас уже точно берут. Это 2028 год. Там уже официально будет решение принято, что мы, нас в конечном итоге возьмут в НАТО. Ну а вот такая коррупция, которая разъедает нашу территорию. Ну и ну, смотрите, смотрите, Харьковская область была абсолютно беззащитна. Там даже не заминировали, вот подумайте, додумайтесь сами, как можно было, подумайте, да, не заминировать границу с Российской Федерацией. Ну как это так? Ну, это... Куда деньги свор... сворованы были? Ну это же как это... это... Вот, сейчас... вот сейчас уже заминировали все в Сумской области, поэтому орки не пошли на суммы. И я еще месяц назад говорил, что вот меня спрашивали, пойдут ли на Сумы, я сказал, не пойдут. Вот, вот, и мой прогноз был, хотя у него уже новый есть прогноз на моем канале. Подписывайтесь, да, дорогие друзья, Владрос. Я там сказал, что как раз на сумском направлении они могут как раз пойти в июле месяце, Вот в июне не пошли, а в июле действительно там может быть опасная ситуация. Ой, влада, будемо надіятись, все таки, що е, максимально так як збуває, збуваються е, ваші позитивні прогнози, то на е, такі от негативні для України, все таки глядачі звернуть увагу, щоб уберегти себе, своїх близьких, ну і задуматись над ситуацією. Адже як я кажу, голова у нас для того. Щоб не тільки їсти, а щоб і думати та аналізувати. Ще раз нагадаю, що ви можете підписатися на канал Влада Роса, зв'язатися з астрологом за контактами, які будуть вказані в описі цього відео. Влад, дякую вам. Обізательно да, дорогі друзі. Ви дожди понімати, що в будь-якому випадку тепер Україна буде це країною, все Всю значит, нас развалить не удалось. Ну и пускай там в Кремле, в Москве, значит, делают ультиматумы, но все стало ясно. Мы сохраним свои границы, мы будем в границах 91 -го года, и Крым будет наш. Я в этом абсолютно уверен. Рубикон 2029 год. Влады, еще раз дякую вам и нагадаю, что сегодня был специальный прогноз от Влада Роса. Специально и эксклюзивно для канала Яснобачу с Тетяною Гай. До встречи!